Вот, ребята, мы вам покажем, что значит резко меняется ветер. Мы приплыли, вот, пришли оттуда. Вот так вокруг, кое-как зашли в Тихую гавань. Теперь мы будем тусоваться, ждать, пока стихнет ветер. Нормально. Мы вот доходили уже, вот волна, жестко. Здесь у нас как бы спокойная гавань. Вот чем хороши острова.